По часам видно, какие они массивные. Это и толщина, и диаметр. Такая застежка. Такие массивные часы в толщину 14 миллиметров. Так, от ушка до ушка почти 51. Но и в диаметре тут немножко трудно измерить. Я попробую без учета кнопок и заводной головки. 44. Несмотря на то, что это достаточно массивные часы, благодаря использованному материалу, корпуса и браслета, титану, удалось достичь относительно небольшого веса. Мы видим 110 грамм. Что мы видим сразу, что это трехстрелочные часы и что у них есть окошко даты. Также здесь мы видим дни недели. И сейчас эта стрелка немножко скрыта часовой стрелкой, но вот здесь есть циферблат. В данном случае на S субботу указывает день недели суббота, и формат времени в 24 часа, что после часу дня, скажем так. Здесь-то мы видим, что это полвторого, но мы понимаем, что это после полудня. Также можете обратить внимание на надпись Radio Controlled, радиоконтролируемые. Также основные такие характеристики: 20 бар водозащита, титан, сапфир и, немаловажно, Eco-Drive. То есть там есть солнечная панель для подзарядки. Вот эти элементы характерны для радиочасов у Citizen. RX радиоконтролируемые. Это будет означать нет сигнала. Это уровень сигнала LMH, Low, Middle, High, то есть уровень приема сигнала низкий, средний и высокий. Далее мы пройдемся по основным характеристикам. Ну и что еще мы видим, это хронограф 1/20 секунды. И еще интересно, вот этот третий сабдиал, по-английски циферблат с режимами часов. И сейчас мы более подробно поговорим про каждый из режимов и в целом про возможности этих часов. Так как это радиоконтролируемые часы, они принимают сигнал ежедневно от радиовышек с точным временем, датой. И проверить предыдущий результат приема сигнала можно нажатием вот этой нижней кнопки. Мы видим, что стрелка секундная переместилась и указывает на букву М. Это значит, что предыдущий прием сигнала был успешный, и уровень сигнала был middle, то есть средний. Если приема сигнала не было, то будет показано вот это no, что прошлой ночью принять сигнал не удалось. В данном случае можно произвести прием сигнала вручную. Для этого на 2 секунды зажимается эта кнопка. Мы видим, секундная стрелка переместилась в положение RX, и сейчас будет произведена попытка поймать этот сигнал. Citizen рекомендует направлять часы цифры 6 к окну и вообще держать у окна, и подальше от приборов. Да, прием сигнала не удался.
Ну, потому что тут много приборов и далеко от окна, поэтому, да. В общем, не получилось. Но так это делается. Итак, режимы. Нижнее колесико Subdial указывает на текущий режим и на режимы, которые есть в этих часах. Time, обозначенный 3 буквами TMI, означает просто обычный режим отображения времени. Просто отображение времени. Time. Есть другой интересный режим Local Time. В этом режиме можно установить время в другом часовом поясе. Например, это удобно при путешествиях. Если вы посетили другой город, где время отличается, вы можете установить местное время. Как осуществляется смена режимов? Нужно потянуть заводную головку до первого щелчка. Вообще заводная головка вращается в обе стороны, это не имеет никакого эффекта, пока мы не вытянем ее. Итак, переключение режима осуществляется вытягиванием заводной головки до первого щелчка, и секундная стрелка переходит в положение 30 секунд. Установим режим локального времени. Видите, вот эта стрелочка теперь указывает выбранный режим локального времени. Итак, мы можем выбрать текущее время, текущее местное время в том городе, в который мы приехали. Для этого мы вытягиваем заводную головку до второго щелчка. И вращаем в то или иную сторону. Предположим, 2 часа разница. Окей. Установили. Возвращаем обратно. Обратите внимание в положение, в котором стала секундная стрелка. Здесь есть два индикатора off и on. Секундная стрелка показывает, включено ли летнее время или зимнее время. Об этом чуть позже. Возвращаем заводную головку в исходное положение. И все. Часы отображают местное время. Когда мы возвращаемся из этого города в свой домашний регион, перемещаем режим обратно в режим отображения времени. Вот и все. Я говорил про зимнее и летнее время. Проверить, включено ли зимнее и летнее время, можно нажатием вот этой верхней кнопки. В нашем городе, для нашего региона, летнее время включено. Еще один режим, который я хочу продемонстрировать, это режим календаря. Снова вытягиваем заводную головку до первого щелчка. Секундная стрелка переходит в режим 30 секунд. Вращаем заводную головку для изменения режима и устанавливаем режим календарь. В этом режиме можно установить текущие значения даты, месяца, дня, недели, но эти значения у меня установлены, поэтому я вернусь в обычный режим обычного отображения времени. Дата всегда отображается. День недели также всегда отображается. Дата и день недели могут переключаться автоматически в зависимости от выбранного местного времени или домашнего времени. Первый день недели здесь воскресенье, Sunday, Monday, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота. Сегодня суббота.
Как посмотреть месяц? Давайте я переключу в режим календарь. Верну заводную головку в исходное положение. Обратите внимание на секундную стрелку. Она не показывает текущие секунды, но она показывает время на практически на 6. Во-первых, мы знаем, что в году 12 месяцев, поэтому каждому месяцу присвоен свой номер. 12 это декабрь, 3 это март, апрель, май, июнь. 6 месяц июнь. Но почему секундная стрелка не отображает ровное положение 6? Дело в том, что кроме отображения месяца, секундная стрелка также отображает признак високосного года. Ровно на 6. Это значит високосный год. Одна риска это первый год после високосного. Вторая риска второй год после високосного. Третий это третий год после високосного. А четвертый это високосный, то есть следующий високосный год уже будет ровное отображение. Итак, секундная стрелка показывает 6 месяц и второй после високосного года. Возвращаем в режим текущего времени. Вручную менять дату не требуется. Часы сами знают, в каком месяце 30 дней, в каком 31, в каком 28, в каком году у февраля 29 дней. И сами будут устанавливать нужную правильную дату. Они способны отображать правильную дату вплоть до 2100 года. Следующий режим рассмотрим хронограф. Потянем заводную головку до первого щелчка, установим режим хронограф и вернем заводную головку в исходное положение. Мы видим, что секундная стрелка не показывает текущая секунда, перешла в положение 0. Также функциональная стрелка не показывает день недели, а также перешла в значение 0. Запускаем вот этой первой кнопкой верхней. Теперь секундная стрелка превратилась в секунды хронографа. А вот эта функциональная стрелка, она будет отсчитывать минуты хронографа. Хронограф рассчитан на отсчет времени до 1 часа и с точностью 1/20 секунды. Приостановка совершается также этой кнопкой. Возобновление этой кнопкой. После остановки, если мы зажмем нижнюю кнопку, функциональная стрелка отобразит количество долей секунды, вплоть до 1/20. То есть мы видим, скажем, 1/10 секунды. Сброс — это долгое удержание кнопки А. Вот такой режим хронографа. Еще один режим, который хочу продемонстрировать, режим будильника. Alarm clock. Снова вытягиваем заводную головку до первого щелчка для установления режима. Меняем режим на Alarm. Мы видим, стрелки перешли минутная и часовая в положение 12 часов или 0, секундная в положение 30. Чтобы установить необходимое время, мы вытягиваем заводную головку до второго щелчка. Обратите внимание, что секундная стрелка показывает на OFF, будильник выключен. Дальше вращаем заводную головку для установки необходимого времени. Предположим, я хочу установить будильник на 8 часов утра.
Обратите внимание, 24-часовое отображение времени подсказывает нам, это утро или вечер. Так, стоп. 8 утра. Отлично. Установили, и вот этой кнопкой включаем на on. Возвращаем до первого щелчка и устанавливаем режим отображения времени. Стрелки сейчас прокрутятся до момента текущего времени, то есть они вернутся в исходное положение. А будильник будет настроен на 8 утра и будет звенеть в течение, пиликать в течение 15 секунд. Будильник работает в режиме Time, Local Time и Calendar, календарь. В других режимах, хронограф, например, или калибровки, будильник не сработает. Если вы обратили внимание, здесь есть еще один режим в виде нуля и стрелочек. Это режим корректировки. В этом режиме можно установить и откалибровать положение стрелок, если они сбиты, если вы видите, что их положение не соответствует реальному положению, реальному времени. Сейчас я это делать не буду, потому что у меня время настроено правильно. Просто вот есть такой режим. Таким образом, мы поговорили обо всех режимах данных часов. Кроме того, так как эти часы могут заряжать свой аккумулятор от солнечного света, ну и вообще от света, также они могут отображать недостаточный уровень заряда. То есть, как вы можете понять, что аккумулятор разряжен на низком уровне заряда? Секундная стрелка начнет перемещаться раз в 2 секунды, то есть она будет пропускать 1 секунду. Таким образом, секунду будет показывать 0, 2, 4, 6 и так далее раз в 2 секунды. Если вы это видите, вы будете знать, что уровень заряда аккумулятора достаточно низкий. Что нужно делать? При этом нужно оставить часы на свету, на ярком свету. А если вы их носите, то убедитесь, что длинные рукава вашей одежды не закрывают часы, не препятствуют проникновению света на часы. Также эти часы обладают функцией сохранения энергии. Если они будут находиться в темноте больше, чем полчаса, секундная стрелка перейдет в положение 12 и перестанет тикать каждую секунду. Таким образом, немного сберегая энергию. При этом часовая минутная стрелка все равно будут показывать текущее время, они будут перемещаться. Конечно, когда я увидел, как стрелки перемещаются вперед и назад автоматически, я был очень удивлен. Это такой первый, наверное, мой опыт настолько технологичных наручных часов, стрелочных при этом, которые не являются ни электронными часами, ни смарт-часами, а стрелочными часами. Кроме того, что они напичканы технологиями, они по своим характеристикам тоже достаточно продвинутые. Я имею в виду, что они сделаны из титана, и корпус, и браслет прикрыты сапфировым стеклом, питаются от солнечной энергии, от света. Во всех отношениях очень крутые часы. А также с точки зрения внешнего вида они достаточно современные и подходят под разные стили, и casual, и повседневные, и немного спортивные, и с натяжкой даже строгие. То есть в целом, по моему мнению, с рубашкой, с брюками эти часы не будут смотреться как-то не так. При этом я ношу их очень мало, и единственный минус для себя, который я вижу в этих часах, это их большой размер.
Я пробовал несколько раз их носить. Потом думал, нет, как-то они великоваты. Потом проходило время, я думал, ну, может быть, изменились мои вкусы или представления. И пробовал их снова носить. И снова мне казалось, что они великоваты для меня. Поэтому можно сказать, что я нашел свои идеальные часы. Но вот если бы они были бы на 3 миллиметра хотя бы меньше, вот 3-4 миллиметра, то есть если бы они были в диаметре 40-41 миллиметр, ну 42 миллиметра от силы, возможно, это был бы мой идеал. А по факту, скорее всего, я их продам. И буду искать такие же или очень похожие на них часы, но чуть поменьшего размера. И скорее всего это будут Citizen. Другие похожие часы, стрелочные, с похожими характеристиками. Но, наверное, это будут либо Casio Oceanus, которые, скорее всего, будут стоить на порядок выше. Ну, дороже. Или, может быть, что-то из Seiko, но Seiko будут тоже дороже, скорее всего. И, возможно, даже не предложат ни титан, ни сапфировое стекло, а просто нержавеющую сталь, минеральное стекло. И за большие деньги. Поэтому вот Citizen в этом плане интересны. Да, вот представление о том, большие ли часы для каждого человека, оно свое, а для меня, по моему представлению, эти часы большие, все-таки большие. Насчет этих часов и вообще упакованности этих часов в технологическом плане и в плане исполнения. А также напишите, пожалуйста, свое мнение относительно того, какого размера часы, по вашему мнению, слишком большие, а какого размера слишком маленькие для вас. А я на этом прощаюсь. Спасибо за просмотр. Если вас не затруднит, поставьте лайк этому видео. Это поможет мне. И пока!